Скребницей чистил он коня, а сам ворчал, сердясь не в меру. Занес же вражий дух меня на распроклятую квартиру. Здесь человека берегут, как на турецкой перестрелке. На силу щей пустых дадут, а уж не думай о горелке. Здесь на тебя, как лютый зверь, глядит хозяин, а с хозяйкой, небось, не выманишь за дверь ее ни честью, ни нагайкой. То ли дело Киев? Что за край? Валятся сами в рот галушки. Вином хоть пару поддавай, а молодицы, молодушки, ей-ей не жаль отдать души за взгляд красотки чернобривой. Одним нехороши. А чем же? Расскажи, служивый. Он стал крутить свой длинный ус и начал. Мол, ведь без обиды ты, хлопец, может быть, не трус. Да глуп. А мы видали виды. Ну, слушай. Около Днепра стоял наш полк. Моя хозяйка была пригожа и добра, а муж-то помер. Замечай-ка. Вот с ней подружился я. Живем согласно, так что любо. Прибью, Марусенька моя словечко не промолвит грубо. Напьюсь, уложит, и сама похмелиться приготовит. Мигну, бывало, эй, кума. Кума ни в чем не прикословит. Кажись, о чем бы горевать? Живи в довольстве, безобидно. Да нет, я вздумал ревновать. Что делать? Враг попутал, видно. Зачем бы ей, стал думать я, вставать до петухов? Кто просит? Шалить, Марусенька моя. Куда ее лукавый носит? Я стал присматривать за ней. Раз я лежу, глаза прищуря, а ночь была тюрьмы черней, и на дворе шумела буря, и слышу. Кумушка моя с печи тихохонько прыгнула, слегка обшарила меня, присела к печке, уголь вздула и свечку тонкую зажгла, да в уголок пошла со свечкой, там с полки скляночку взяла и, сев на веник перед печкой, разделась до нога. Потом из склянки три раза хлебнула, и вдруг на венике верхом взвелась в трубу и улизнула. Смекнул в минуту я, кума-то видно басурманка. Постой, голубушка моя, из печи слез и вижу склянка. Понюхал? Кисло, что за дрянь? Плеснул я на пол. Что за чудо? Прыгнул ухват, за ним лохань, и оба в печь. Я вижу худо, гляжу, под лавкой дремлет кот, и на него я брызнул склянкой. Как фыркнет он, я брысь, и вот, и он туда же, за лоханкой. Я ну кропить во все углы, с плеча во что уж не попало, и все, горшки, скамьи, столы, марш, марш, все в печку поскакало. Кой черт, подумал я, теперь и мы попробуем. И духом всю склянку выпил, верь, не верь, но кверху вдруг взвился я пухом. Стремглав лечу, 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 куда не помню и не знаю, лишь встречным звездочкам кричу: правей! И наземь упадаю. Гляжу, гора. На той горе кипят котлы, поют, играют, свистят, и в мерзостной игре жида с лягушкою венчают. Я плюнул и сказать хотел, и вдруг бежит моя Маруся. Домой, кто звал тебя, пострел, тебя съедят. Но я не струся, домой, да, черта с два, почем мне знать дорогу? Ах, он странный, вот кочерга, садись верхом и убирайся, окаянный.
Чтоб я сел на кочергу? Гусар присяжный? Ах ты, дура! Или предался я врагу? Или у тебя двойная шкура? Коня? На, дурень, вот и конь! И точно, конь передо мною скребет копытом весь огонь, дугою шея, хвост трубою. Садись! Вот сел я на коня, ищу уздечки. Нет уздечки. Как взвился, как понес меня, и очутились мы у печки. Гляжу, все так же, сам же я сижу верхом, и подо мною не конь, а старая скамья. Вот что случается порою. И стал крутить он длинный ус, прибавил. Мол, ведь без обиды, ты, хлопец, может быть, не трус, да глуп. А мы видали вид.